Ребята, вы смотрите Настин канал. И сегодня мы, как всегда, будем рассортировать вещи после нашей долгой поездки на отдых. Мы не могли снимать видео, потому что там не было интернета и такого всего. Давайте скорее начинать. Поехали! Так, в прошлом видео я обещала вам распаковать вот такой вот красивый пакетик. Сюрпризные, которые взяли наши пони после отдыха. Но они почему-то не хотят говорить, что они взяли. Да, мы не хотим говорить, потому что ты можешь рассказать другим. А там только наши личные вещи. Да. Хорошо, давайте посмотрим. Только друзьям нашим покажем. Хорошо, давай. Так, начинаем распаковывать. Так, нам нужно наше пространство, цвет. Сделаю наоборот камеру, и тогда вы сможете видеть, конечно, меня. Всем привет. Рада вас видеть. Я снимаю это видео. Это швейная машинка. Что, не знаешь? Швейная машинка. Смотрите, ребята, похоже ли это на швейную машинку? Пишите в комментариях. Ну, я так понимаю, вот эта штука. Швей. Это держатель. Короче, напишите. Или напишите ваши догадки, что это такое. Да, буду ложить. Дальше здесь у нас ткань. Мы взяли. Чтобы мы шли для шли. Дальше. Дальше они взяли какие-то полотенца. Это тяутер. Так, бассейн. Давайте дальше. И вот. Это получается, это что? И это же мой планшет. Вот планшет. Понятно, все. Все здесь. Так, что здесь у нас есть? Это моя шляпка и мое платье. Посмотрим. Хорошо, сейчас подъеду и верну. Короче, если аккуратно. И вот что у меня получилось. Красота. Да, это ж я люблю такие шляпки. И вот такие вот короткие платья. Я люблю большие платья. Ах ты, какая. Я забыла. Вот этот молоточек. Как думаете, я его купила или сделала? Напишите в комментариях. Первые 8 подписчиков моих, которые угадают, тому я передам приветик в следующем видео. Обязательно вы должны подписчиков. Если я купила это, пишите А. Если я не купила, то пишите Б.
короче, это не подходит для Sony, не подходит для Насти, потому что это Настя. У Насти большая голова. Не делала, то есть, просто другой. Это я для Насти либо покупала, либо делаю. Это вы должны сами. Дальше здесь что? Дальше здесь есть зацепочка ожерелье пони. Наш поняшки фиолетовый. Здесь еще есть что это? Даже птица феникс. И, так понимаю, делала его сама, да? Ну, конечно, сама. Ну, да, ребята. Камера падает, извините, пожалуйста. Доделала я его сама. Красиво. Да, очень. Это же птица феникс. Что-то не похоже. Это на феникс. Ребята, напишите в комментариях. Что это такое? Вот, я умоляю, подписывайтесь на мой канал. Ссылочка в описании. Так, это ланч. Это ланч Sony. Настя ланч я показывала в предыдущем видео. Вот он, Настя ланч. И мы этот ланч положим на кухню. На кухню положим ланч. Так, получается, Настин ланч мы положим. Настин и Сонин ланч мы положим вот сюда. Опс. Что-то у меня камера не ставится. Все. Отлично. Вот здесь вот конфеточка Насти. Место здесь я положим возле конфеточки Насти. Настин ланч и Сонин ланч. С их любимыми цветами. Давайте продолжать. Вот. Что есть. Давайте все это положим в гардероб. И я вернусь вам скоро. Вот пока наши пони будут вас радовать, мои пони. Будут вас веселить. Я пока все вещи разложу. Вот. Ребята, всем привет! Если вы еще не подписаны на наш канал, обязательно подписывайтесь. Кстати, мы это говорим уже в третий раз. Мы не помним. Давайте, скорее подписывайтесь на наш канал. Да, и ставьте лайки. А мы желаем вам удачи и пока-пока! До скорых встреч!